Добро пожаловать в СССР, Припять. На недельку до второго я уеду в Комарово поглядеть отвыкшим глазом на Балтийскую волну. И на море буду разом кораблем и водолазом, сам себя найду в пучине, если часом затону. На недельку до второго я уеду в Комарово, сам себя найду в пучине, если часом затону. На недельку до второго я уеду в Комарово. Привет, товарищи, с вами жители, вы на моем канале. И это, ребята, я вернулся в СССР, в Припять. Это до взрыва ЧАЭС, это где-то 1970 год. Сегодня мы проведем день в Припяти, в Советском Союзе, до взрыва ЧАЭС. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал, ну а мы начинаем. Короче, сейчас я хочу отправиться в торговый центр Припяти. Посмотреть, что там вообще продается, какие вещи. Вот. Ну, здесь, конечно, красиво. Я здесь остался буквально на неделю. Вот. Буду здесь видео снимать пока. Вот. Надеюсь, будет интересно. Так. Это у нас Восхо. Что это такое? А, это типа магазин, что ли? Магазинчик. Господи, магазинчик, я сказал. Так, магазин. Что здесь может продаваться? Давайте посмотрим. Вот сундучки. Так, давайте сначала эту часть сундуков. Здесь у нас светящиеся ягоды. Ого, прикольно. Здесь у нас яблочки. Прикольно. Так, здесь, ого, здесь у нас хлеб, молоко. Я хочу купить хлеб, молоко и ягодки. Как в старые добрые. Хоть я и не был в Советском Союзе, но я знаю, как там хорошо кормили и вообще хорошо жилось. Давайте купим. Офигеть, я потратил только рубль, представьте, капец. Ладно, чуть-чуть соврал, 2 рубля я потратил. Но это тоже мало очень, потому что 64 ягоды, и 64 хлеба и 1 молоко. Это очень мало. Так, давайте сходим в какой-нибудь торговый центр. Вот, посмотрим вообще, что там будет. Вон торговый центр, капец, я долго бежал. Торговый центр, пара. Интересно, сколько здесь такси стоит? Так. Привет всем, машина. Так, торговый центр. Сейчас посмотрим, походу новый это. Так, ага, здесь пусто. Вон какие-то ящики. Давайте посмотрим, что там находится. Это, видимо, здесь спят какие-то бездомные. Так, ладно. Здесь у нас пустые. Ну, сейчас еще все пустое. Все новое. Вот. Так что здесь ничего интересного. Пошлите дальше. Хожу, восхищаюсь этой красотой. Как же хорошо, наверное, жили люди в Советском Союзе. Вот. Ребят, если что, я не вмешиваюсь ни в какую политику. Просто мне нравится Советский Союз, советские времена. Вот. Я никого не хочу оскорбить. Просто восхищаюсь этой красотой. Ого, смотрите, какая красота. Цветочки всякие, флажки, энергетик. О, житель! Привет. Как тебе дела? Как вообще атмосфера? Мне очень нравится. Пошли кое-что покажу. Смотри, здесь у нас какие-то цветы растут. Ботаника. А это флаги. Так, ребята, немножко географии. Первый флаг какой? Второй какой? Третий. Четвертый. Пятый. Шестой. Седьмой. Восьмой. Вот насчет 8-го это либо СССР, либо Китай. Гадайте. Думайте. Я уже знаю ответ.
Так, это у нас что? Энергетик. Это тоже какой-то центральный рынок. Здесь, как обычно, все открыто. Или это развлекательный центр? Что здесь? Подождите. Ого. Тоже все пустое. Ладно, пошлите дальше. Ой, какая же красота здесь. Готель. Готеп. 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 Это что значит? Я, если что, не разбираюсь в языках. Напишите в комментариях какой-то язык. Готеп. Может, отель? Ладно. Может, это на украинском написано. Так, здесь еще одни страны. Оп, пробежимся. Давайте. Ой, здесь машины. Это, по-моему, Жигули. Наверное, или УАЗик. Точно не знаю. Так, это что у нас? Нарко и пар. Что? Ладно, давайте посмотрим. Здесь тоже все пустое. Так, идемте дальше. Смотрите, что я нашел. Я не знаю, что это. Это, походу, тоже какой-то кинотеатр, что ли. Похоже на кинотеатр. Давайте зайдем, посмотрим. Да, это реально кинотеатр, офигеть. Классно. Прикольно. Офигенно. Так. Так. Господи, закройся уже. Наконец-то. Так. Уходим отсюда. Тут я денежку не заплатил. Так, это что у нас? Это у нас КБО. Что это такое? Что такое КБО? Я не знаю, что это такое. Давайте спросим в Гугле. Так, давайте. Что такое КБО? Так. Вот здесь. Это комплексное банковское обслуживание. Услуга, представляемая рядом банков с целью сокращения издержек извиняюсь, что запинаюсь, при обслуживании физических лиц. Что? Странно. Теперь понятно, что это такое. Давайте зайдем, посмотрим, что это. Сундук. Давайте палку сюда положим. И давайте им подарочек сделаем. Вот это вот. Ягодки я заберу, пожалуй. Так, сундуки, ящики какие-то. Фига себе, их куча. Ну, наверное, они все пустые, не буду шариться. Пошлите дальше. Кстати, ребята, если вы разбираетесь в этих советских штуках, напишите в комментариях, что это за вот эти вот коробки какие-то. Я просто не понимаю, типа новости или что это. Напишите в комментариях. Я обязательно почитаю. А это что такое? Сейчас я подлечу, это что такое. Ладно, странно. Вот это мне надо! Киношка. Бежим. Если что, я креатив купил, чтобы показать и рассказать вам все. Подлететь, если что, к чему-то. Вот. О, это у нас типа здесь эти оставляют как куртки. О, капец, здесь уже киношка получше. Вот, смотрится. Ладно, выходим отсюда. Не будем все-таки без спросу заходить. Пишите дальше. Ну, здесь уже парки всякие, здания, уже, темнеет, а я до сих пор шарюсь. Ну, не важно. Ну, вроде я все посмотрел. Если вам понравилось это видео, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Ну, а с вами был я, Житель. Всем удачи и всем до скорых встреч. Пока. Увидимся в новом видео. Пока.